Ford Transit 2.2. Собрал двигатель после капиталки. Тарахтит второй цилиндр. Форсунки после стенда. Меняю первую и вторую форсунки местами. Все равно тарахтит второй цилиндр. Нахожу другого Форда, снимаю с него мозги двигателя, блок БСМ и ключ. Работает нормально, не стучит. Значит, пришлось купить мозги, прописать в них ключ, сделать все адаптации. Теперь работает нормально. А у меня такая ерунда была несколько лет назад. Поменял двигатель, он стучит. Поставил другой, все равно стучит. Бывает и такое. Из-за мозгов. Красиво. Ну все, путь. Потом у меня еще курванулся датчик температуры. Набирает 82 градуса. Стрелка падает. Компьютер показывает минус 17 и поднимает обороты до 1000. Пришлось еще его поменять. Теперь точно все.